Сегодня день, когда вы получаете погоны. День чести для каждого из вас. День, когда вы получаете статус, который завоевали за эти два месяца напряженной работы. Поэтому честь, поэтому погоны, звания и уважение. Это офицерская честь, которая наверняка будет почти у всех из вас. И за нее нужно отвечать. Я очень горд и рад тому, что все у нас вышло пока. И убежден, что все у нас выйдет вперед. Поздравляю. Слава Украине. Мы удивлены, как вы выстояли, как вы выросли и насколько вы хороши. Но работать надо еще очень-очень много. Я знаю, что вы это знаете. И я горжусь, что я могу сегодня стоять вместе с вами и радоваться. Спасибо вам. Вы действительно заслужили вести это звание гордостью.

Служу Украине и народу.

когда полицейский обращается к гражданам, он пообщался как офицер полиции. Во-первых, они заслужили это, нести это звание. Все, кто получили сегодня звание, это полицейские с высшим образованием. Это достойные полицейские, которые своей работой, доверием сейчас на сегодняшний день уже доверением граждан Доказали, что они могут нести с достоинством это звание. Поэтому... И это было правильное решение министра, министра присвоить им первое офицерское звание лейтенанта. Для них лично это большая гордость за форму, это большая гордость за погоны. Вот, поэтому... Це великий шаг для їхнього розвитку. Дуже радий і дуже гордий. От я тому, що було вже нарешті присвоєно спеціальне звання. Буду честю носити ці погони. От, буду честю служити українському народові.